На Владимир. Кричит о здании запчасти. Подвал затащил. Добрый вечер. Ревизор движения по Пропанову. Да. Диспетчер. Пропанова, старший металлист связи Иванов. Машину куда брал? Все, уехал. Железки. А мы здесь не выжили. Давай на сегодня, да. Сегодня я иду. Идет по направлению главного пути первого. Направо. Стрелка номер 4 на замок снят, закладка отведена. Стрелка находится по направлению первого главного пути. Правый остряк отжат, левый прижат. Ничего Абрамов здесь хромов приняла. Тебя-то как на пульте? Правильно мы докладываем или нет? Вы также докладываете, да, и на пульте также. Кабель не подключили. Подскажите, сигналы горят? Интересует маневровые, какие поездные? Поездной N1 открыл. По первому пути. Входной N1 открыт поездной. Зеленая улица в обе стороны, видно. Все понятно. Пропанова. Пропанова, дежурный. Ну, слушай.
стрелки номер 13, замок номер 5 изъят, левый остряк прижат, правый отжат. Стрелка установлена по второму пути. ДС Техаступ. По стрелке номер 13 навесной замок снят, закладка отведена. Да я не сказал. Стрелка находится по направлению второго главного пути. Правый остряк отжат, левый прижат. ДС Техаступ, ДСП Храмова. По пульту соответствует. Понятно, верно. ДС Техаступ. Куда делал рацию? Любного дела. Слушай, ДСП Храмова. ТС Техаступ, стрелка 21, замок номер 4 снят, закладки отведены, левая стрелка отжат, правая отжат. ТС Техаступ. Стрелка номер 21 по направлению первого главного пути. Навесной замок снят. Так, остряки стрелки номер 21. Правый остряк отжат, левый прижат. ДС Техаступ, ДСП Храмова приняла. Верно. Слушай, а не горит? Где Абрамов? Я ей не буду звонить, по рации не буду кричать, ему скажу, все потух, вообще ни одного светофора не ходит. Она сейчас будет стоять. А что, всю станцию потушили? Вообще ни один светофор. И на поле ничего не горит. Ну понятно. Началось, короче, началось. Понятно. Ага, понятно. По красному видно. Сейчас будет тихо ехать. 20 километров. Круковская первая, что едет. Угу. Что сзади едет? Все таскают его, они Вот, Ну тяни, Поймал. тяни! вот. Есть, давай. Сейчас завяжем, завяжем. Все. Все, Лёх. Давай. Слушай, давай мы кабель подключим, а потом будем ворочать эти табло. Включайте, что вы? С той же стороны С той включайте. стороны надо включить его. Паш, давай, подходи. Мужики, перекурите 5 минут. Миш, принеси клемник, пожалуйста. А потом будем ворочать его. Мы хоть эти какие-то проверки. Пока поездов мало, что-то можно проверить. Паш, стрелочки проверим. Его сейчас надо вот так вынуть его еще чуть-чуть. А замыкание это мы нажимали или это у нас валится? Конечно, бывает сразу. Не, по-моему, валится. Если нормально.